Будемо говорити про технологічний ефір, то думаю, що не було б зайвим запросити до цієї студії людину, яка знається на технологічному і музичному прогресі, у якої вже шість авторських альбомів, і навіть свій авторський підкаст. І причому, чому, незважаючи на його. псевдоним, никнейм, как это правильно называется в свете шоу-бизнеса, он умеет друкувать на ноутбуке. Его зовут Карандаш. Карандаш Лени... и Ленин у нас у гостях. Папа, Но папа, я Ленина видела. Вот, <с> свершилось, наконец-то, утром увидели. Хотя нет, Ленин, наверное, самый технологичный сейчас. Надо думать, ну вообще в 100, линии, принципе, которые... да. Ну, во-первых, Во мы хотим сказать вам доброе утро. Доброе, доброе утро, а, всем. ребятки. Сразу сказали, что они сегодня а, несколько часов ехали из Полтавы, поэтому они так устали. Они хотят поспать, остановиться, забыть о том, что бывают автопати после концертов, да. Ну хотя бы на пару дней. Ну нужно да. быть со зрителем честными. Честно, честно скажу, что автопати у нас не было, у нас автопати происходит на заднем сиденье автомобиля, в купленные подушки специально, и лучшая автопати в мире это сон. Не, ну насколько, если я правильно услышал, у тебя было три концерта подряд, да? Подряд. Да. Вот, Полтава. Киев, Одесса, угу. Полтава. Ну и сейчас тоже будет концерт, четвертый. Назад в Киеве. На, собственно говоря, в каком транспорте ты любишь больше передвигаться? То есть, если бы у тебя был вариант летать на самолете между Киевом, Одессой и Полтавой, Ой. ты бы выбрал этот вариант? Я бы выбрал поезд совершенно точно. Любимый транспорт у меня поезд, потому что там всегда можно Ой, ну, ну, любой артист вам скажет это. Самый большой кайф для любого артиста это поспать. Мы уже научились вообще где угодно в любых условиях засыпать. Угу. Поэтому там можем стоя, сидя, а в поезде это приятно делать в обычной поезде. Слушай, а вот э, обезьянка вот эта вот, которая изображена на твоем последнем альбоме, ты придумал именно в поезде или как она попала на э, обложку твоего альбома? О, а у меня Мы, кстати, не... его можем разыграть сегодня, да? Да, конечно, да. конечно безусловно. Звоните с 205-4488 и вам достанется новый обезьянка. альбом. Обезьянка. <с> Да нет, мне просто у меня альбом такой получился с животной энергией. Настоящий хип-хоп, такой мейнстрим, энергичный, с самой настоящей такой животной. А музыка, она пока не, не блещет, так скажем, в большинстве своем. В американском проявлении, потому что все-таки американщина не блещет как, как, какими-то там, я не знаю, изысками. Поэтому хотелось показать, что вот есть музыкальные инструменты, и обезьяна их ломает, и вот это, это и есть творчество. Вот. Хотелось просто показать дикую энергию. Вот, так, вот так, так это выглядит. Ну, Я да, у да, меня да, вопрос да, созрел. Да. А, помимо того, что ты рэп-исполнитель, вот бывшим ты еще и телеведущий, вот, а помимо этого а, выступаешь не только как саунд-продюсер, но еще и а, при этом композитор. А, вот. Насколько нам известно, у тебя была одна работа художественная. Вот, ты писал музыку для фильма Пыль. Для себя говори, нам известно. Да? Ну, музыку писал, а был саундпродюсером. Ну, саунд-продюсером, и этот фильм был отмечен на Канском кинофестивале. Можешь рассказать подробнее по поводу этого? Вы знаете, ничего более абсурдного сейчас я рассказать вам не смогу. Просто меня совершенно случайно по телефону нашел Сергей Лобан, режиссер. Mm -hmm. Просто совершенно случайно. И сказал, ты знаешь, у нас закончился бюджет на фильм, есть 300 долларов. Можешь, можешь за 300 долларов сделать звук в фильме? Вот. И я сказал, почему бы нет, интересно. Пожалел сто раз вообще, занимался, наверное, полтора месяца mm -hmm. просто безвылазно звуком. Вот, ну, в результате, вот есть, есть в моем, там, я не знаю, послужном списке да, такой списке. прикольный пунктик. Но когда я вспоминаю про это, ну, это настолько на коленке все сделано, настолько вот как-то э, произошло. Если э, ваш зритель думает, что... Как правило, это там, большое, большой, огромный процесс. Нет, все происходит абсолютно как в жизни. Люди встречаются, люди влюбляются, женятся. Ты, кстати, практически ответил на мой вопрос, говоря о трех сотнях долларов. Потому что я хотела спросить: слушай, а что хип-хоп настолько неприбыльное занятие, что ты решил стать саунд-продюсером? А тут вот как оно все повернулось. Ну, собственно говоря, вопрос все равно остался в воздухе. Насколько хип-хоп прибыльное занятие? Если не секрет. Это не секрет, абсолютно. В том числе песня, посвященная, так скажем, прибылим хип-хопе, есть и на альбоме. Я пишу честно, абсолютно. И должен и вам сказать честно, mm -hmm. хип-хоп – прибыльное занятие, очень прибыльное занятие. В Forbes попадают рэперы еще с прошлого года. Был Нойз, теперь Баста. Масса примеров людей, которые прекрасно себя чувствуют, зарабатывают себе на квартиры, на дома исполняя рэп. И надо сказать, что да, наша мечта там детская сбылась, действительно можно хорошо зарабатывать рэпом. Рэп сейчас востребован. Он интересен зрителю, и мы находимся на волне. Ой, не поверите, так хочется сейчас надеть штанишки пошире, такую кепочку побольше, бутылочку а вот побольше. А вот это не уже знаю, устарело. штанишки побольше у меня до сих пор лежат и ждут своего часа. Рейпер уже давно ходят в узком. Это уже совсем не модные. И рэперы. чем хуже, тем лучше, что ли? Чем уже, тем не то, что лучше, там бренд еще имеет значение. До чего дошел прогресс одним словом, все сужается. У нас сегодня карандаши Ленина, они пообещали разбудить наших зрителей. Своим творчеством. Утренним <свят> качанием. Ребят, покачайте Раскачаем? нас немножко. Ну, конечно, обязательно. Просим вас. Oh. 205 88 Тем временем вы можете звонить, приготовив свой вопрос. <свят> и сразу после а, песни трека, как это правильно называется? Ну, no, конечно, песня. После, песня no, названием... no, okay. после песни под названием под названием окей. После песни под названием окей, вы сможете задать свой вопрос. 3, 2, 1. Поехали! Ну что, да, да, делаем встречи на старом проигрывателе. Uh, высокие технологии в своем лучшем проявлении. Окей. Студия. Знаю, где-то есть тысячи мест, но я счастлив именно здесь. Знали, куда мне идти? Столько людей, не знаю, счастлив теперь, но у меня все окей. На небе есть тысячи мест, но не для меня, мне хорошо здесь. Столько людей. Знаю, где они теперь, но у меня все окей Окей, окей, окей Все окей, окей, окей Окей, окей, окей Все окей, окей, окей Очень рад этим утром приветствовать всю Украину Конечно, конечно, здесь Карандаш, здесь Ленин И мы делаем все для того, чтобы вы раскачались эти утра большой белый парень Алма-Ата решает достык Альфараби Черный внедорожник, пушка в целлофане в Фильм криминальный, так вот живут в Казахстане Учиться не станем, каждому свое под палец Кому курок, а кому мышины с кого знает Звони запоминаю, надо записывать Значит добро бывает с кулаками, без мозгов чаще Так что мальчик, всем понравится, не выйдет Есть такие, кому стоит объяснять все так и силы И б не топили, обязательно всплывать Пусть зовут... Такой ведь я только ты для них Кстати, Дети. куда не едь С тобой Дети всегда багаж, продаж. который ты не вынешь Из башки и яков продаж Дети. Так что остается быть собой Каранда, чемоданом целей Амбиций, злобы и замаш Знаю, где-то есть тысячи мест Но я счастлив именно здесь Знали, куда мне идти Столько людей Не знаю, где они теперь Но у меня все окей На небе есть Мест. Но не для меня, мне хорошо здесь. Столько людей желали смерти мне. Не знаю, где они теперь, но у меня все окей. Окей, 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 окей. Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. Садитесь, пожалуйста, я не знаю. Попробуем еще раз принять звоночек 205 44 88. Звоним хотим выиграть, хотим забрать за интересный вопрос новый альбом от карандаша «Американщина-2». Правильно? С автографом. Высокотехнологичным автографом. Высокотехнологичным. <свят> Все, без вопросов. Я не в курсе, как правильно сформулировать вот это вот свое, то, что я хочу сейчас сказать, но я хочу э, высказать тебе респект. Не знаю, нужно добавлять там уважуху эту или нет. <свят> нет. Но хочу, хочу высказать свое э, свой, свой респект, потому что ну, очень мало рэперов в наше время могут так читать, чтобы можно было разобрать слова. Тем более с утра, тем более в прямом эфире. Ребятки, молодцы. У нас есть телефонный звоночек. Алло, доброе утро. Здравствуйте. Как зовут вас? Меня зовут Андрей. Андрюша, какой у вас вопрос? К карандашу и к Ленину? Или, может, просто карандашу? Спасибо, каким всем. Ну, естественно, к тем, кто создал эту песню, потому что она мне понравилась. Я не фанат, конечно, рэ рэпа, но мне вот понравилось. Но почему вот такое название? Окей, они, а например, мое место вот здесь. Андрюшка, вам по-любому достается альбомы Карандаша, для того, чтобы не возникали, наверное, такие вопросы. Оставайтесь на связи, вы знаете, как получить. Так вот. Я в этом смысле абсолютно такой, как это называется, самокорректор. Мне кажется, мое место здесь это как-то немного воплощает ваше место возле. Поэтому, окей, емкое, запоминающееся слово, тем более изначально песню я писал именно с таким посылом, что у меня все окей, кто бы мне там чего не желал. Ну, тем не более, а хорошо, о ком же американщина. Здесь. Окей. Да, конечно. Американизм ну, в какой-то степени. Да, да. Окей, -шки. у вас есть буквально вот эта вот камера. Есть э, секунд 30 минутка, Сказать все, что вы думаете про э, публику, которая вас любит, которая вас обожает, которая вместе с вами не спит по вечерам и а иногда по ночам и ждет вашего концерта. Э -э спасибо большое всем тем, кто встречал нас в Украине. Э -э большое спасибо Одессе, Полтавии, Киеву, конечно. Концерты были супер, самый теплый прием Украина обеспечивает, ну, каждый раз, каждый раз. Поэтому много говорить не буду. Всем приятного аппетита, кто ест. Всем приятного прослушивания плеера, кто едет на работу. Слушайте хорошую музыку, любите хорошую музыку, и не обязательно это должен быть рэп. Карандаш и вы не были в нашем эфире. Спасибо, ребятки. Я пожму вам ваши руки. Поехали спасибо. дальше, скоро большое. вернемся. Спасибо. Поехали.